Доброго времени суток, друзья, подписчики и гости моего канала. В сегодняшнем видео я расскажу вам о том, как сделать диагностику бензопилы, понять причину, по которой она не заводится, и как устранить эту проблему. В моей ситуации бензопила FK136, бензопила итальянская, отличного качества. У вас, возможно, другая, но принцип работы всех бензопил все равно остается одинаковым. У предыдущего хозяина эта бензопила работала до последнего, по его словам, потом она не завелась. Я уже знаю причину, по которой она не работает, как устранить эту проблему, я тоже знаю. Но вам постараюсь все рассказать постепенно на наглядных примерах, потому что ситуация довольно распространенная. И люди сразу пугаются, начинают покупать новые бензопилы и нести в ремонт, хотя сложного на самом деле ничего в этом нету. Итак, поехали, начинаем с диагностики. Итак, включаем зажигание, вытаскиваем подсос и заводим бензопилу. Как видите, бензопила не заводится, компрессия у нее хорошая, значит идем дальше, делаем дальнейшую диагностику. Снимаем крышку воздушного фильтра. Здесь, кстати, самого фильтра нету, его потерял предыдущий владелец. Если старый бензопилу поставлю, это не проблема. Снимаем бронепровод и выкручиваем свечу, смотрим, что с ней происходит. Если свеча мокрая, значит бензин поступает, проблема с зажиганием. В нашей ситуации свеча сухая, не поступает бензин. Теперь проверяем на всякий случай искру. Свечу вставляем в бронепровод, наконечник одеваем на него, ложим на корпус и дергаем стартер. На камеру, наверное, плохо видно, но искра здесь хорошая. Вот, следующий этап, чтобы убедиться, что действительно проблема в карбюраторе, можно сделать такой хитрый момент. Берем, набираем шприц бензин и немножко наливаем под свечу, сразу же в камеру сгорания. Для уверенности, что мы не ошибаемся. Много не нужно, буквально там полкубика, лучше и того меньше. Смысла нет вливать туда очень много. Он просто, если много нальете, он зальет свечу, и она у вас не заведется. Потом вообще ничего не разберетесь, в чем проблема. Вам главное, самое основное, чтобы она хотя бы звук подала. Если звук подает, значит с зажиганием проблем у вас нет никаких. Можно даже фильтр не ставить. Попробуем заводить. Вот как видите, бензопила работает, что свидетельствует о том, что с зажиганием проблем нет никаких. Значит, дальше будем разбираться с карбюратором. Для удобства снимем правую крышку шин, чтобы она нам не мешала работать. Самое главное, не теряйте гайки, потому что хорошо, если их у вас будет, как у меня, много в запасе, поменяете. Если в запасе нету, потом далеко придется идти в магазин. Это корпус воздушного фильтра. И вот уже здесь стоит наш с вами карбюратор. Сначала отсоединяем провода от кнопки стоп двигателя, чтобы нам корпус воздушного фильтра не мешал работать, не болтался. Потом снимаем тягу подсоса. И смотрите, ситуации бывают разные в бензопилах. У некоторых нужно ручку раскручивать, чтобы снять тягу карбюратора, потому что карбюратор сразу снимать не получится. В моей ситуации чуть по-другому. В этой бензопиле все намного проще. Тяга вытаскивается сюда вот. Немножко неудобно, но снимается очень легко. Вот тяга. И потом уже снимаем карбюратор. Тоже все делается аккуратно, не торопитесь. Вот я нашел проблему. Первая — это вот перебитый шланг. Это было чуть-чуть непредсказуемо, но ожидать этого стоило. Вот по кругу открутили все болты и вытаскиваем из корпуса двигателя. Не понадобится. И вот сюда нам нужно добраться. Как видите,
Вот здесь вся проблема. У нас в двух местах лопнул шланжик, бензопровод. Как видите, он от времени или от бензина уже пришел в полную негодность. Вот достал я с бака топливный фильтр, шланжик не годится совсем, можно ехать на рынок покупать новый бензопровод. Здесь этот шланг, берем отвертку, которая подходит по этому отверстию, где входит наш шланг, и потихонечку проталкиваем внутрь, оттуда уже его достанем, вытряхнем. Вот как видите, бензопровод я поставил уже, съездил на рынок, купил, заодно сразу разобрал все части, помыл, почистил все, чтобы бензопилу уже чистую собирать. Вам тоже, кстати, рекомендую, чтобы все собирать чистенькое. Тогда и техника по-другому работает, и самому приятно с такой техникой работать. В общем, сейчас все это дело соберу, потом, когда дойдет очередь до карбюратора, потом покажу, что дальше здесь с ним делать. Так, следующим этапом у нас будет прочистка карбюратора. Сначала его нужно компрессором обдуть, обчистить снаружи, все сделать чисто, красиво. Потом будем разбирать внутри, все чистить и продувать. Так, вот здесь находятся регулировочные винты. Винт холостого хода, винт регулировки высоких оборотов и холостого хода. Вам я, конечно, не рекомендую их трогать, потому что если еще нет большого опыта в регулировке карбюратора, лучше их не трогать. Или если же вы их будете выкручивать, то сразу всегда запишите то количество оборотов, на которые они были выкручены. То есть берем, вот, например, один винт и считаем 1, 2, 3. Все, то есть 1,5 оборота. И обязательно запишите, потому что, уверяю вас, вы никогда в жизни через полчаса не вспомните, сколько, какой именно винт был выкручен. Обязательно нужно записать. Поэтому так это все делается. Лучше его не трогать. Регулировка все-таки это дело не из легких. Особенно если у вас нет такого опыта. Еще раз повторюсь, причина неисправности была из-за того, что бензопилу оставили с бензином в баке, и в карбюраторе бензин испаряется. Получается такая жирная густая масса, которая забивает все отверстия в карбюраторе, и он не будет работать потом. Поэтому всю эту гадость нужно разобрать, почистить. Прикипела, ни разу не разбиралась, не чистила, ничего. Эта мембрана с этой стороны стоит. Если она целая, не порванная, ничего, ее тоже не трогайте. Можете снять, там протереть, но лучше не трогать. Ее совсем порвете, будет беда. Вот здесь откручиваем, вынимаем иголку. Здесь все аккуратно держим, потому что там внизу пружинка стоит. Если она вылетит, вы ее никогда в жизни не найдете. Она очень маленькая. Аккуратно это все дело снимаете. Вот она, наша иголка, игольчатый клапан. И вот наша пружинка. Вот там все внутри нужно продувать, прочищать, промывать.
А здесь у нас, скажем так, клапана. Тоже все снимаем аккуратно, чтобы ничего не порвать, не сломать. Она уже задубела маленько. Здесь тоже все проходы продуваем, промываем, все чистим. Прокладочки тоже протираем и собираем все в обратной последовательности. Я винты буду выкручивать, потому как у меня опыт настройки имеется. Вы смотрите сами, как вы сами себе доверяете. Запомнили, 1,5 оборота. Выкручиваем и так его и ложим, где он был. Не перепутайте их местами, потому что в некоторых карбюраторах винты одинаковые. Здесь 1,4 оборота. В некоторых карбюраторах винты одинаковые, в некоторых разные. Если перепутаете их местами, работать они не будут. Здесь одинаковые. Нет, здесь отличаются, кстати. Как видите, они разные. Все, я пошел промывать, продувать, все, потом продолжу съемку. Винты закручиваем на место, тоже протираем их, чтобы нигде на кончиках никакой гадости у них не оставалось. Закручиваем полностью и выкручиваем на четверть, и потом еще наоборот. Второй тоже закручиваем полностью и выкручиваем на 1,5 оборота. Все. Потом уже можно подрегулировать будет, если где-то чего-то не нравится, высокие, там низкие обороты и так далее. И теперь ювелирная работа. Все это очень аккуратно нужно ставить, чтобы ничего нигде не выскочило, ничего не потерять. Сначала ставим пружинку. Хорошо, если есть пинцет. Немного удобнее будет все это дело делать. Еще хотел сказать, иногда есть карбюраторы, бывает вот здесь иногда пропускает бензин, переливает, поэтому смотрите тоже, чтобы здесь никакой гадости не было. Вставляете иголочку в эту вилку вот таким макаром, потом вставляете этот штифт, который только что у меня вылетел, и аккуратно все ставим на место. Смотрите аккуратно, пружинка на место. Теперь смотрите аккуратно, чтобы она у вас не выскочила. Нужно держать, пока не закрутите винт. Выскочит пружинка, все, никогда в нее не найдете. Все. И проверяем. Все работает. Вон видно, она стоит. Все. Такая музыка. И теперь ставим крышку на место. Закрываем все эти дела. Все, карбюратор можно ставить. Все, нигде, чтобы, смотрите, чтобы нигде резких перегибов не было, потому что сильно вытащите, будут изгибы очень большие, потом будет зажимать шланг и плохо будет поступать бензин. Ставим тягу, газульку. На свое место. Ставим тягу подсоса на место.
Подключаем стоп-двигатель. Видите, все нормально. Можно ставить крышку. И все прикручиваем на место. Так, бензопилу я собрал, бензин заправил. Сейчас покажу, как она работает. Вчера уже поздно было снимать, чуть-чуть отвлекся. Включаем зажигание, вытаскиваем подсос и заводим. Карбюратор еще нужно немного подрегулировать. Как видите, холостой ход высоковат. Низкий и высокий оборот регулировать не нужно. Работает нормально, снизу поднимает хорошо. Бензопила вообще работает хорошо. Поэтому что вам хочу сказать, не пугайтесь, если уже бензопила в определенный момент не завелась. Делайте все сами, ничего сложного в этом нету. Что еще хотел сказать, после таких длительных простоев, чтобы не дергать шнурком там 10, 15, 20 раз, пока бензин, представляете, прокачает полностью фильтр, пропитает, пока прокачает весь бензопровод, наберет карбюратор, можно сделать маленькую хитрость. Опять же снимаем наш воздухач. И вот сюда прямо шприцом тоже полкубика вливаете бензин сразу в воздухоприемник, для того, чтобы дать ему старт, так как мы проверяли наше зажигание с вами. Вот бензопила сразу же заведется и намного быстрее прокачает эту воздушную пробку, чтобы долго не дергать стартером, а потом уже заводите как обычно. Так намного быстрее и намного дольше прослужит ваш стартер, потому что он тоже имеет свой моторесурс и быстро износится. Если же пользуетесь пилой, часто сливать бензин не обязательно, но если же раз в полгода, раз в год обязательно сливайте бензин и выжигаете полностью весь бензин из карбюратора. Заводите, пусть работает, пока не заглохнет, потому что бензин испаряется, остается масло и забивает все эти же клерчики, отверстия. Потом будут такие проблемы. В определенный момент вы ее достанете, когда она вам срочно будет нужна, она не заведется. Придется чистить карбюратор. Вот так, следуйте моим рекомендациям. Желаю всем удачи. Синие искры и полных баков. Вот мои близняшки. 3F 136. Первая у меня вот это была. Состояние немножко печальное досталось мне. Не было верхней крышки. На Солиомаг практически подходит с 936. Потом вот эту вторую купил на запчасти. Но как оказалось, привез ее домой. Она практически новая была. Практически ее не пользовались. Рука, естественно, не поднялась ее разбирать. Так осталось у меня две. И вот недавно, несколько дней назад, попалась еще одна. Тоже 136-я F-ка. Взял на запчасти для этой первой. Ну, как оказалось, опять это тоже состояние. Ну, не такое, конечно, как у второй. Но состояние тоже очень хорошее. Вот только что вместе с вами я ее ремонтировал. Состояние тоже отличное. И так получилось у меня 3 одинаковые бензопилы. Качество вообще обалденное. Эти пилы мне очень нравятся. Теперь я вам покажу, как должна запускаться настоящая итальянская пила. Это вам не китайский ширпотреб.